Алексей, ну покажите жилеты, чтобы мы показали ребятам, в чем особенность. Производство Польши очень удобный на распределение веса, хоть он вес его 12,5 килограмм. Здесь разрузка можно для запасных магазинов подойдите ближе ребят, если что. две пластины спереди и сзади держат до 7,62 миллиметра вида оружия здесь что самое замечательное защита паха защита спины боковая сзади можно цеплять еще человека это плечи то, что отличает от нашей бронежертвы. И очень удобно распределение по весу. Потому что нужно... Здесь просто... кевлар все идет, да? Да, и две пластины. Две пластины металлические вставленные. Пятого класса защита. Каска. Который... Каска кевларовая, это второй, второй, третий класс, защиты. Тоже очень удобно. Ну, как бы... Шепот, как да, так... И это, ну, балаклава еще что наш... Которые ну, послабее будут меняться на эти. А, их закуплена пока первая партия. А, 6 тысяч касок, 2 тысячи жилетов. А затем это будет сделано для всех подразделений. В том числе для подразделений милиции, которые привлекаются время от времени. Так? А, это тоже будет сделано. Но а, нацгвардия будет обеспечена в первую очередь.